Опа. Да, ты думал. Да, вот так будет. вот бывает, представляешь, ну, ходишь бывает, ты по чат рулетки и тут вдруг ну, опа. опа. И, я. и я. Вы случайно не актер? Конечно, актер. Жан-Поль Бельмондо. Бельмондо. Меня зовут. Вы не знаете, на кого напоминает? Ну, я ж тебе говорю, я же тебе говорю, Бельмондо моя фамилия. Бельмондо. Бельмондо, Бельмондо. Яков Петрович Бельмондо. Вы же этот... Э, вы этот. же где-то снимали я еще про вас этот э, фильм. смотрел. бля, как звали. Да я же тебе сказал, как звали. Я же тебе сказал, как звали. Вы мне не... В бригаде, мне еще в бригаде, в бригаде, в бригаде еще снимался, да? А, вот, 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 да, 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 хороший фильм. Хороший, да, хороший. Говно, правда, ну хороший. Это я, да, это я. Правда, я тоже забыл, как моя фамилия, ну ладно. Здравствуйте. Привет, красота неописуемая. А что вы делаете? Налился я по психолке. Что? Налился я по псикулку. Не, по, не, не слышу, плохо. Почему плохо? Я вроде как. Четко изъясняюсь. Члены раздельно. Не слышно вы меня? как-то знаете. Моментами лагаете, да, у вас некоторые слова слышно? А некоторые у нас слова... война. Тут сбои с интернетом. Бомбят. А? Вы с Украины, что ли? Нет, вы что? Я из Белгорода. Из Белгорода? Да. О, да, страшно, страшно. Ну, конечно, страшно. Беда-то в том, что как раз, что пока еще мы не Украина. Вот когда станем Украиной, тогда будет получше. Я а уверен. Ну, конечно, а как иначе? Если нас бомбят из Москвы. Над нами летят Су-34 бомбардировщики, кидают на нас бомбы. Разве это нормально? А, как вы поняли, что московские вас бомбят? а у Украины нет самолетов Су-34. Москвы тоже нет. У Москвы есть. А вы уже все узнали, да? Я военный. А вы военный? Не воюете, что ли? Сейчас я, даже. я уже отвоевался. Меня как призвали в 22 втором году по мобилизации частичной. Э, в Харьковской области оставил ступню свою на лепестке. Вот теперь сижу тут. <Conversely> ну, то есть, получается, а почему бы вам не приехать в Украину, если вы вот так за Украину? Как это я, российский офицер, перееду в Украину? Меня же там э, не встретят с цветами. Мы уже пробовали, помните, в 22 году? На Киев пошли за три дня. И нас как встретили, так до сих пор разгребаем. Ну, а... понятно. А теперь они еще с кадыровцами договорились. Так вообще, я думаю, что нам жопа я не увлекаюсь всякими такими. Да я тоже не увлекался, понимаешь, касаточка. Вот честно, до 22 -го года я был абсолютно аполитичен. А потом вдруг пришла повесточка, и как она мне надавала по голове тем, чем я не увлекаюсь. Как надавала, так и без ноги остался, представляешь? Без ноги? Ну, я же тебе сказал, на лепесточек наступил, и ножку того. В удобрение на украинской земле осталось. Жестко. Бедулька, бедулька. А ты сама-то откуда, косаточка? Почему косаточка? Ну, а что плохого слова касаточка Это такое ласкательно-уменьшительное обращение. Я съешь королы. Ух ты, какая прелесть. Одно из немногих слов, которое начинается на букву Е. Я помню, да. да. А, Ешкарала. Это же Башкортостан, по-моему, да? Да, да. Вы башкерка? Цыганка. Вы цыганка? Люб... Да. Люблю цыганок, люблю цыганок, горячая дама цыганка. Ну ладно, давай тогда э, сразу к делу. Совершеннолетняя? Да. Да понятно, но теперь-то я без ноги. Нужен я вот это тебе без ноги? Думаю, нет. Что у, меня есть? Что, у тебя свои есть, да? У меня молодой человек есть. Ну, это ж пока. Я же в военкомате работаю, заберу его на СО и а мы с тобой загуляем. И вот все. Да чего? Повесточку. Как вы узнаете? Повесточ... Как вы узнаете? Ну, красота в Яшкарале не так много красивых таких девушек. Ну, честно. Mm -hmm пробьете, то есть, да? Да нет, конечно, я не буду этого делать, безусловно, нет. Ну, мог бы, мог бы, конечно. Понятно, понятно. А где он сейчас? Почему он Родину не защищает? Почему Родину не защищает? Угу. А потому что уже набрали мобилизованных. Да вы что, а почему тогда, почему тогда не отменили указ о мобилизации с 22 -го года? Ничего не поняла. Почему тогда не отменили указ о мобилизации, если набрали мобилизованных? Так, в смысле, отменили это сейчас, вот недавно, ну, с, да. Его с 22 -го -го года не отменили? Он действует? Ну, не знаю. Ну, зачем? Ну, ну, я, у меня другого мнения об этом. О чем? Я не хочу, а не хочу сейчас говорить об этом всем, на пока, зачем мне это? Ну, может быть, После у вас... Вы-то понятно. А ваш молодой человек, может, он родину любит, а? А ну-ка давайте его сюда. Ну, вот, ну, а я к вам ну, приеду. Ну, давайте ну, его ну, сюда, и я к вам приеду. <свист> Веш королу. А вас-то уже не возьму, да, воевать? Без Нагита. Ну, Нагита кусочка нет, тупнита всего нет. Угу. Не так, чтобы совсем не было. Ну вот. В чем помеха-то? Так я как раз в военкомате и воюю. то раньше а, в поле а... воевал, теперь <свист> в военкомате. почему в поле не выходите? Так не хватает ноги. Длины не хватает. Разные ноги. Ноги разной длины. Ну, понятно, все понятно. Не хотите меня знакомить со своим молодым человеком, да? Нет, совсем нет. Вообще некрасиво. Совсем не патриотично. причем тут ну, патриотично, не патриотично. Ну как, Родина в опасности. Не сегодня, а завтра загнется Россиюшка. Так там, ну, есть люди, которым это надо. А вам не надо Родина, да? Почему нужна мне Родина? Ну, а говорите, есть люди, которым это надо. Вы меня запутали, понимаете? Нет, я, по-моему, с вами абсолютно откровенен и искренен, главное. Я же не рассказываю вам, что э, за родину за Сталина. Я говорю вам, вашего мальчика, э, так сказать, э, посылкой, а сам я к вам. Уйдешь, королу. Там же ну, тоже нужно решать о мобилизации. Да? Угу. Зарплата у меня маленькая, но хорошая. Ну понятно, в общем, ну понятно все. Но я его не желаю туда отправлять. Вот и все. Значит, родину вы не любите. Почему люблю? Я ж потому... не знаю, почему вы не любите родину. Почему вы меня спрашиваете, почему вы не любите родину? Родина требует защиты, а защита это жизни молодых людей. В общем, вот, да. все, все и вот его они возьмут. Я вам говорю, что я возьму, я в военкомате работаю. Астма, астма у него, астма, понимаете? Это не страшно. Мы ему дадим сальбутамольчик и все. не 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 Астма сейчас не является причиной не идти в армию. еще зрение плохое, представляете? Ну, будет в ПО работать. А это что такое? Противовоздушная оборона. Это как? Если кому воздуха не хватает, будет оборонять их. Что там, он куда будет Нет, говорю, что плохое. А зачем ему стрелять? Ему стрелять не надо. Стрелять будут в него. А он будет оборонять а. тех, кому воздуха не хватает. А, ничего себе. Страшное дело. Ну а как, война же, же военная. Угу. Получается, вы тут всех заставляете, да, чтобы шли воевать за Родину? то Ну, Вообще, то первая. А, первая? А почему я первая? Потому ну, что ты Родину не любишь. Меня это оскорбляет. Почему не люблю так? Потому что не хочешь отдавать своего на закладне. Родина, я, вы родина требует жертв. Россию. Кого? Россию-то сами любите, родину. Так я ногу уже оставил за Россию в соседней а. земле. А, но... И после этого хотите после войны уехать на Украину, да? Нет, а вообще войны? нет, вообще в Америку хотел бы, честно. Так вы недавно говорили, что в Украину хотите уехать. А, так, я вы... я, не, я не, ну, перехотел. Вот Сначала хотел в Украину, теперь хочу в Америку. Вот с тобой поговорил, думаю, в Америку, пожалуй, лучше. Ну, Как-то странно, вы уже полчаса прятались свою родину. Нет, я, я ей ногу отдал, то есть долги я уже отдал. Нет. А теперь вы очередь твоего долги отдавать. А почему, с чего это очередь Ну, в смысле, я отдал долги, а он с долгами ходить будет. Ну, как это... Ну хотя бы там, я не знаю. Ухо, голову. Ухо, голову? Ухо, у, ухо, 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 горлонос. А, какой-то вы изверг, честно Никакой, я. да? Изверг. Ухо, горлонос. Я просто доктор, лор, называется. А вы же, воен... вы же воен... Я военный врач, доктор, лор. А, нифига себе. Быстро-быстро вы меняете слово в Украине. Я получаю очень быстрое образование, да. Да, да, я вообще очень делаешь? быстро учусь. А, ну ничего себе. Я, я тоже уже не вижу королеву а в Москве живу, представляете? Королева? <ролева> <ролева> я говорю, уже не вьешь короле, а в Москве живу. А, господи, да. вот это вас перенесло. -то. Ну, никто не совершенен, согласен. Да. Так а что, из Москвы не надо родину защищать? В Белгороде, я еще пока никуда не переехал. А, не я, думала, я как был в начале нашего разговора в Белгороде, так и в Белгороде. Тут беда, как в Белгород попадешь, так застрянешь. Тут так быстро не уедешь. Хотеть можно в Украину, в США, в там, Не-не-не, но не обязательно уши. Можно, там, я не знаю, ногу, вот как я, ногу. А... Ну что, ногам? А, официальное заявление для всех сделали бы и выложили бы, не знаю, ВКонтакте, в приложении. Так зачем? Есть указ президента Российской Федерации о частичной мобилизации с сентября 22 года. <связывая> <связывая> Он есть и действует. Ну что, вы, что, вы? ну правда, вы не знаете, что ли? У нас я знаю, Есть указ президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина о частичной мобилизации с сентября 22 -го года. Действующий указ. Нет, так вы так больше всего боретесь за это, чтобы шел кто-то воевать, а Ну, кто-то же должен, я же не могу, кто-то же должен. Родина в опасности, говорю тебе. Так я это прекрасно понимаю, ну. вы зачем мне прекрасно говорите? А кому? Я так же говорю, не не я же тебе говорю, давай пацана а своего, а ты не даешь. У тебя нет такого права. А у вас есть такое право? Да, я представитель власти. А -а -а. она... Так ищите, ищите. Понятно. А ты а когда... Это... Ты когда... Понятно. Текла. Ты давай, яка цыганка. Цыганча. Перед кем она рисуется? Ну, вы же бачите, перед кем она вымалевывает.